сушильная машина LG. Подключение необходимо питание 220 вольт, машина 5,9 киловатт, соответственно, обычная розетка не подойдет, либо подключается к автомату 25 ампер, либо промышленную розетку ставить надо. Выход воздуха у нее идет на улицу, соответственно, надо поставить вентиляцию, блоку, чтобы она куда-то уходила, либо вентиляцию, либо выход на улицу. В данном случае у нас стоит она на улице, поэтому вентиляцию мы не подключаем. Также необходимо настроить бесплатный режим, если это не правительственное самообслуживание, потому что сушильные машины все приходят в режиме оплаты. Соответственно, вы ее не включите. Она не даст включиться в режиме оплаты. Далее, по работе обычный фильтр, который необходимо очистить желательно после каждой сушки. Минимум каждые 3 сушки. В принципе, больше никаких нюансов нету, если она ставится отдельно сама.